доверие. И э, получается так, что своими кадровыми назначениями и нежеланием изменять свою кадровую политику э, этот человек э, в тандеме с э, начальником генерального штаба Муженко э, также это было с бывшим э, министром обороны Дилетеем э, просто э, ну, наносит больше вреда, чем пользы. Э, ну не то, что разочаровал, может, в вас разочаровал, но я просто хочу объяснить. Нам как бы уже было очень многое понятно, потому что человек, который 15 лет своей карьеры политической провел в этой коррупционной среде, которая называется Верховная Рада, и он снимал свой депутатский мандат только для, когда он занимал государственную должность, и мандат нужно было сложить. Этот, такой человек, как правило, не способен мыслить по-новому. Такой человек привык методом и способом достижения цели или решения каких-то вопросов такими, которые существовали при предыдущих режимах. При этом э, он показал необычайную выживаемость, потому что он выжил во всех этих режимах. Ну, за кого проголосовали, за кого проголосовали. То есть э, Порошенко на сегодняшний день является демократическим избранным президентом, который Запад признает и э, ну, тут ничего нельзя сделать если кому-то надо что-то делать насчет этого, это должен быть прежде всего украинский народ. Американцы ковбои на лошадях сюда не приедут и за вас вопросы не решат. Так же, как многим ну, хочется, чтобы появилась куча морских пехотинцев и решила вопрос на Востоке. И мне многие люди говорят по поводу Будапештского меморандума. Будапештский меморандум, если его почитать внимательно, это обязательство не нарушать границы. И это обязательство принять действие, быстрое действие в результате, если такое нарушение произойдет э, от третьего лица. Вот. Россия напрямую нарушила этот меморандум, как угодно это можно называть. Но Великобритания и Америка, э, я не могу сказать, что они абсолютно ничего не делают. Да, конечно, хотелось бы больше помощи, в первую очередь военной и все, но санкции, которые применили Соединенные Штаты, прежде всего, и из Британии и... Пришлось немножко подтягивать европейские страны, потому что их позиция до сих пор немножко странная во всем этом. Эти санкции привели к огромным потерям в российской экономике. И эти санкции явились одним из факторов, почему линия фронта сейчас не проходит через Киев или Черкас, а все-таки она еще там на Востоке. Вот. То есть определенно сдерживающий фактор это дало. Конечно, хотелось бы большего, но. В Америке говорят, мы можем помочь только тем, кто хочет помочь сами себе. Мы пришли к моменту, когда коррупция воровство в военной сфере, Министерства обороны, достигла таких размеров, что американцы очень скептичны по поводу того, чтобы предоставлять какую-либо помощь. Потому что нам известны случаи, когда бронежилеты оформлялись по 400 долларов, а в ВСУ они попадали по цене 1200 долларов, и разница ложилась в карман. И это, и это до сих пор продолжается. Известен случай недавно на Тиисском бронетанковом заводе, там был уже скандал летом, по-моему. И вот совершенно недавно передали несколько, по-моему, десяток двигателей для БТР через компанию, которая является посредником, и уставной капитал этой компании 1000 гривен и эти моторы стали волшебным образом три раза дороже. Вот. И вот эти все вопросы они очень сильно сдерживают. То есть помощь идет и она будет идти, но это делает людей немножко ну, подозрительными насчет того, что ну, вот, может надо разобраться сначала внутри Украины или хотя бы параллельно с тем, что происходит на востоке. Что еще я хотел бы сказать? Украинское правительство сделало очень много ошибок. Украинское правительство сделало достаточно много ошибок на дипломатической арене. Когда они, когда они не лоббировали интересы Украины, это буквально взяли в свои руки те же волонтеры, добровольцы, в виде командиров батальонов или каких-то ну, чуть ли не доморощенных политиков. Допустим, один из людей в украинской делегации, он просто физик ягерщик был. Он не был политиком, ничем, но вот он нашел какие-то средства, чтобы приехать, чтобы пробивать эти все вопросы. По сей день, я считаю, украинской дипломатии не делает достаточно. Я посещал посольство Украины в Вашингтоне. И я могу сказать, я не буду называть фамилии, сейчас немножко рано, но я могу сказать, что видно адекватных и людей, политиков, военных атташе, которые хотят что-то изменить. И видно людей, которые там, по-видимому, еще со времен Виктора Януковича и ну, с человеком общаешься, и он просто, ну, дайте команду, ну, покажите направление, а вот какой-то собственной инициативы, ну, просто не видно. Ну, такое ощущение, что разговариваешь с председателем совхоза образца 1922 года. такой ситуации, которая сейчас в стране, это просто, я считаю, ну, непростительно. И опять же, как мы видим, кадровых перемен, такие, которые надо, их просто не происходит. Ну хорошо, давайте будем диалог начинать, а то это все монолог происходит. Какие у вас есть вопросы? Давайте начнем военные, политические именно, а потом мы перейдем уже более к волонтерскому и всему, и как это можно решить. Хорошо, есть какой-то Есть, есть. Давайте. Вы можете представить. Представляйтесь, как вы. Андрей Абрамович, как же Пенчеркас. общественности. Значит, вы отличали проблемы. Ну, нет, мы не знали, что Порошенко там совсем не такой, как хотелось бы, да. Но теперь, если вы о уже об обучении, видите ли вы законодательным образом, на основе Украины, каким-то образом обучать мимо армейских структур добровольцев по этой программе? Есть ли